Добрый вечер, Аси, сегодня тяжелый день, много судейства. Ваши впечатления о мероприятии? Хочу, первое, конечно, что Хочу детям, на это и Но ребра, что есть талантливые ребята. есть моменты, когда наоборот дети, которые есть, взрослые, в том числе, которые не дотягивают, они пытаются вот, погрузить такое, что они не хотят. Из-за этого получаются, конечно, моменты, которые выбивают цели. Но в общем есть, есть, есть да, хорошие. Хорошо, ваши впечатления в целом о фестивале? Организация, комфортно, потому что разделили на группы, на подгруппы, кто во сколько начинает, кто во сколько заканчивает, все это, чтобы расписали. И это, конечно, это, конечно, радует. Всем было комфортно, и я думаю, все остались там. Хорошо. Ну и ваши пожелания участникам. Пожелания участникам, конечно, просто продолжают, не останавливаются. И работают, работают, еще раз работают. Специально для Юденс.